Гай Юлий Цезарь – один из центральных фигур Рима и западной цивилизации в целом. Его имя стало символом власти, военного гения, политической смелости и способности преобразовывать устаревшие институты. За свою жизнь Цезарь совершил ряд действий, которые навсегда изменили политическую карту Средиземноморья, правовую практику и культуру. Эта статья – расширенное повествование о биографии Цезаря, от ранних лет до его убийства, от военных кампаний до домашних реформ и культурного наследия. Цезарь – многогранная и спорная фигура. Для одних он герой, государственный деятель и реформатор. Для других – амбициозный манипулятор, разрушивший традиции республиканского правления. Его военные походы расширяли власть Рима. Его политические шаги подрывали старую аристократическую систему, а его юридические и административные реформы оставили заметный след в европейской истории. Понимать жизнь Цезаря необходимо, чтобы понять конец Римской республики и возникновение Римской империи. Гай Юлий Цезарь родился 12 июля 100 года до нашей эры в римской семье, принадлежавшей к патрицианскому клану Юлиев. Хотя род Юлиев имел древние корни, и римская легенда связывала его с Аулием, сыном Анаии, к времени Цезаря семья распродала большую часть своего богатства и влияния. Отец Цезаря носил то же имя – Гай Юлий Цезарь. Мать его, Юлия Котта, принадлежала к более влиятельному кругу, и ее семейные связи помогали молодому Цезарю на начальном этапе карьеры. Его детство и юность развивались в период политической турбулентности. Рим сталкивался с противостоянием популистов и оптиматов, социальным беспорядком и последствиями реформ Суллы. Цезарь получил классическое образование, изучал риторику, право, историю и военные дисциплины. Уже с ранних лет его ораторский талант и политическая склонность были очевидны. В юности он занимал религиозную должность фламиния и позже служил квестором, начальной ступенью римской политической лестницы, в 82-81 годах до нашей эры. Во времена диктатуры Луция Корнелия Суллы Цезарь оказался в опасной ситуации. Сулла преследовал сторонников населения, и молодой Цезарь, хотя и был женат на племяннице Суллы, вынужден был скрываться. Он якобы отправился в провинции или ушел в временную эмиграцию, чтобы избежать преследования. Эти тяжелые годы закалили его характер и сформировали глубокое неприятие узкого олигархического господства. В юности Цезарь выделялся красноречием, работал адвокатом и оратором, набирая влияние среди масс. Его личная жизнь также формировала политические альянсы, браки с Корнелией, дочерью влиятельной семьи Сириев, затем с Помпеей и позднее с Калпурнией. Отражали тесную связь между браком и политикой среди римской элиты. Брак с Помпеей был особенно значим. Он обеспечил связи с могущественными римскими семьями и повысил репутацию Цезаря. Цезарь получил военный опыт уже в начале карьеры. Он участвовал в экспедициях на восток, включая Азию Минор, Азию Майнор, где проявил мужество и лидерские качества. В 69-67 годах до нашей эры он был назначен квестором в Сирии и столкнулся с проблемой пиратства. Знаменитый эпизод его похищения пиратами демонстрирует характер Цезаря и его решимость. Пока он был в плену, он держался дерзко, шутил с захватчиками и обещал распять их после освобождения. После освобождения он действительно преследовал, захватывал и казнил их. Продвижение по cursus honorum, традиционной лестнице римских должностей, привело Цезаря к должностям эдиля и префекта. Как эдил около 65 года до нашей эры.
Он снискал популярность у народа, устраивая роскошные публичные игры и обеспечивая хлеб и зрелища, тактика, которая позже стала основой его политической стратегии. Массовая поддержка стала важнейшим ресурсом. Как префект он продемонстрировал юридическую и административную компетентность, укрепив репутацию как компетентного государственника. Решающий этап в карьере Цезаря начался в 58 году до нашей эры, когда он получил командование в Галле. Гальские войны 58-50 до нашей эры сделали его самым известным римским полководцем своего времени. Он провел серию кампаний, подчинил Гену Галлии, включая Тевтов и Левикатов и Айодоев, и значительного вождя Версингов, существенно расширив территории Рима. Победа в осаде Аллея 52 до нашей эры над Веркинтием стала пиком гальской кампании и привела к завоеванию большей части того, что ныне является Францией и Бельгией. Цезарь не только умело командовал армиями, но и блестяще справлялся с логистикой, снабжением и инженерией. Строительство полевых укреплений и использование осадных машин стали отличительными чертами его метода. Его знаменитые комментарии о Гальской войне, «Комментарии де Белло Галлико», стали образцом военно-политической прозы. В них он не только описывал события, но и формировал свой политический образ, обращаясь к римскому народу и сенату. Помимо военной славы, Цезарь культивировал политическое влияние. Его союз с Марком Лицинием Красом и Гнеем Помпеем Магнусом неофициальный. Первый тримурват 60 года до нашей эры. Консолидацию власти осуществляли три крупные фигуры. Цезарь обеспечивал финансовую и военную поддержку, Помпей добивался земельных распоряжений для своих ветеранов, а Цезарь закреплял консульство и командование в провинциях. Хотя соглашение не имело формальной конституционной основы, этот неформальный союз функционировал как эффективный механизм распределения власти. Со временем отношения между Цезарем и Помпеем ухудшились. Смерть Цезаря в 53 году до нашей эры и возникающие личные и политические разногласия привели к расколу. Помпей все чаще опирался на сенат и оптиматов, считая Цезаря угрозой традиционному республиканскому порядку. В 49 году до нашей эры Сенат под руководством Помпея и его сторонников издал указ о том, чтобы Цезарь сложил командование и вернулся в Рим как гражданин подданный, что вынудило бы его подвергнуть суду и политической маргинализации. Цезарь отказался и, перейдя через Рубикон со своей армией, произнес знаменитую фразу «Алea iacta est» – «Жребий брошен». Этот переход означал начало гражданской войны между Цезарем и Сенатом, возглавляемым Помпеем. В последующей гражданской войне 49-45 до нашей эры произошла серия ключевых столкновений. Он продвигался по Италии, одержал победы в Испании, преследовал Помпея в Грецию и Египет. После битвы при Фарсале 48 до нашей эры войска Помпея были разгромлены, Помпей бежал в Египет, где и был убит. Цезарь вошел в Египет, и там началась его знаменитая связь с Клеопатрой VII. В Египте Цезарь оказался втянут в династическую борьбу между династией Птолемеев. Клеопатра стремилась закрепить свое правление, и их союз носил политический, военный и личный характер. Цезарь помог ей закрепить неоспоримое правление, и ее поддержка обеспечила Риму значительные стратегические преимущества в регионе. От их союза родился сын, Цезарион. Период в Египте совместил военные и дипломатические задачи с учеными и культурными интересами. Египетское богатство, институты и интеллектуальные традиции повлияли на римскую элиту и способствовали распространению египетской культуры в римском мире.
Вернувшись в Рим после ряда кампаний, Цезарь получил многочисленные почести и прерогативы. Он был назначен диктатором сначала на ограниченный срок, затем на жизнь. Он использовал свою власть для проведения реформ, направленных на усиление централизованного управления и устранение хаоса гражданской войны. Цезарь стремился трансформировать общество и государство. Его реформы затронули многие области. Во-первых, юридические и административные реформы, реформу календаря и введение юлианского календаря в 45 году до нашей эры. Что устранило накопившиеся расхождения между лунным календарем и солнечным годом. Этот календарь оставался в практическом использовании почти 80 лет и стал предшественником современного календаря Григорианского. Рационализация городской администрации. Он реформировал муниципальное и провинциальное управление и укрепил роль колоний и местных властей. Во-вторых, экономические меры, перераспределение земли и колонизация. Ветеранам и бедным предоставлялось земельное наделение в колониях. Это усилило лояльность армии и смягчило urban poverty. Финансовые реформы, реорганизация государственной казны и реструктуризация государственного долга. В-третьих, гражданство и представительная политика. Цезарь расширил гражданство Рима для некоторых италийских общин, способствуя интеграции покоренных народов, хотя это расширение вызвало тревогу у части Сената. В-четвертых, юридическая кодификация и культурные инициативы. Он поддерживал строительство и обновление общественных зданий, храмов и форумов, создание государственных учреждений, решение вопросов общественных работ, обеспечение зерном и проведение общественных фестивалей. Политика Цезаря была направлена на усиление исполнительной власти и ослабление влияния республиканской элиты, что еще больше усилило разногласия с традиционалистами. Цезарь был не только полководцем и политиком, но и искусным писателем. Его комментарии к Гальской войне и комментарии «De Bello Civili» представляют его военные кампании в четком, дисциплинированном стиле. Эти произведения выполняли и политическую функцию. Они формировали общественное мнение в Риме, оправдывали его действия и восхваляли достижения. Способность писать о своих поступках и представлять их широкой аудитории была важным фактором его политического успеха. Несмотря на популярность среди народа и поддержку армии, Цезарь вызывал глубокую тревогу у многих сенаторов. Концентрация власти, назначение лояльных на ключевые должности, возвращение к почти династическим практикам и явное намерение учредить наследственное правление вызывали обеспокоенность защитников республиканских традиций. В Сенате складывались заговоры, которые кульминационный момент преобразовали в планы, возглавляемые Марком Юнием Брутом и Гассией Казином и другими аристократическими республиканцами. Кульминацией напряженности стало убийство 15 марта 44 года до нашей эры, Итмарт. В тот день группа сенаторов напала на Цезаря в Сенате и нанесла множество ударов ножами. Окруженный почестями и придворными, Цезарь пал от рук тех, кого считал друзьями и союзниками. Некоторые источники сообщают, что его последними словами были «Et tu, Brut» и «Ты, Брут», обращенные к Бруту. Однако достоверность этой реплики остается предметом споров. Тем не менее, это остается мощным символом предательства и трагедии. Убийство Цезаря не вернуло республику. Напротив, последовавшая политическая неразбериха привела к новому витку гражданских войн. Сперва Марк Антоний, затем Октавиан, будущий Август. Второй триумвират Антоний Октавиан Липид подавил оппозицию, а затем Октавиан победил в борьбе за власть и к 27 году до нашей эры и стал первым римским императором, Августом.
Таким образом, смерть Цезаря ускорила процессы завершения республики и становления империи. Личность Цезаря сочетала блестящий ум, политическую прозорливость, военный талант и личную харизму. Его слабости включали амбицию, стремление к единоличному владению и, по словам его оппонентов, пренебрежение республиканскими традициями. Он умел мобилизовать народную поддержку, щедрые раздачи наград, зрелища, земельные наделы и выплаты ветеранам. Все это повышало его популярность. В то же время его политические нововведения и концентрация власти подогревали вражду среди элит и порождали озабоченность теми, кто выступал за сохранение республиканских норм. Некоторые древние источники указывают, что Цезарь страдал эпилепсией или переживал припадки. Современные свидетельства упоминают болезни, но они не мешали его активной государственной жизни. Легендарная история о том, как Цезарь был захвачен пиратами около 75 года до нашей эры, часто приводится как пример его дерзости. Он держался смело, шутил над захватчиками и позже добился их поимки и казни. Что касается личной жизни, у Цезаря было множество романтических связей. Его отношения с Клеопатрой самые известные. Частая критика его личной жизни со стороны политических оппонентов служила инструментом политической борьбы. Названия месяцев июль и август, названные в честь Цезаря и Августа, соответственно, июль получил имя Цезаря за реформу календаря, а август – в честь Августа. Культ личности вокруг Цезаря, его пожизненная диктатура и последующая деификация после смерти стали символом культа личности и перехода к монархическим формам правления. Оценки Цезаря в исторической традиции остаются неоднозначными. С одной стороны, он реформатор, укрепивший административную систему, упорядочивший календарь, расширивший гражданство и создавший более стабильную форму власти. С другой, концентрация власти и склонность к личному правлению воспринимаются как разрушение республиканских норм. Безусловно, его реформы заложили фундамент для последующего развития Рима, однако возникновение имперского правления ускорилось концентрацией власти и личной амбицией. Наследие Цезаря выходит за рамки политики и права. Его военные сочинения БТС – образцы римской прозы и модели политического самопрезентирования. Его жизнь вдохновляла художников, драматургов, в том числе Уильяма Шекспира, политиков и мыслителей на протяжении столетий. Титул Цезарь стал династическим обозначением для императоров. В германо- и византийско-русских традициях позднее развились формы значений «кайзер» и «зар», обозначавшие имперскую власть в немецкоязычных и славянских языках соответственно. Цезарь остается значимым по нескольким причинам. Во-первых, его роль в переходе от республики к империи. Во-вторых, его реформаторская деятельность, юридические, административные и календарные реформы, имевшие долгосрочные последствия. В-третьих, военные достижения. В-четвертых, яркий пример политической пропаганды, ораторского искусства и литературного мастерства. В-пятых, мифологизация его персоны. Его драматическая гибель и последующая деификация сделали его символом и объектом искусства. История жизни и смерти Цезаря побуждает к размышлениям о тонкой грани между защитой государства и личной амбицией, между реформой и революцией. Именно этот парадокс сохраняет образ Цезаря актуальным для историков, писателей и широкой аудитории.